Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Їжа для людини історична священна матерія. Навколо вогнища для готування лаштувалися перші помешкання. Знову ж великі вогнище місце збору всього колективу, племені чи поселень. Спільні сеанси харчування привід зустрітися. Навколо прийомів їжі плануються побачення, ділові зустрічі. А в нашій культурі інколи й досі стіл центральна розвага заходу. Ой, молодець, спробуй синку таку пігулку, і можеш їсти далі, доки не впадеш за стол. Чино їжа базова потреба людини. Психологи, що вивчали саме цей напрямок, у тому числі відомий Абрахам Маслоу, ставлять їжу, які сон воду, дах над головою в основу ієрархії потреб людини. Тобто людина з незадоволеними базовими потребами не може у здоровій мірі реалізуватися на більш високих рівнях. Ми складаємося з того, що споживаємо у прямому сенсі. Тобто наші щоденні сніданки, обіди і перекуси формують склад крові, день за днем оновлюють і живлять тканини, що формують наш організм, та забезпечують нормальну роботу систем, у тому числі нервову систему, Живлення головного мозку, гормональні процеси, і як наслідок впливають на психоемоційні стани. Є думка, що людина, яка не втратила свого біологічного відчуття цілісності з природою, сама тягнеться до їжі з потрібним набором мікроелементів чи вітамінів. Як тварина, що відчуває цілющі якості певної рослини. Тому у стресі і втомі нам хочеться солодкого, а коли нудно гострого. Про їжу наші стани прямо зараз. Харчування це все ж таки базова умова існування людини як виду. что мы можем сказать про психоэмоциональный стан голодной люди? Ну, я думаю, это каждый из нас за собой наблюдал. Ты приходишь вечером, у тебя был трудовой, рабочий, тяжелый или не очень тяжелый день, и ты пока не доберешься к холодильнику, пока не наступает ощущение внутренней гармонии. Если на паке люди занадто сыты. Ну, сытый, наоборот, человек, который переел, да, он сонный, он не способен на какие-то быстрые реакции, потому что все мы знаем, что когда желудок переполнен, кровь как бы, да, и организм направляет особые все свои ресурсы на переваривание пищи. Поэтому как голод, так и переедание не очень хорошо. Хотя с точки зрения эволюции, все-таки голод это более полезное состояние. Потому что все мы знаем, что для того, чтобы поддерживать свою физическую форму, надо из-за стола вставать с каким-то ощущением голода. Потому что ну, переедание это очень вредно. Вот это вот ощущение, когда ты уже отпадаешь от стола, его стоит... Категорически избегать. Такая побутова думка еще. Художник, вот и Сытый человек, он, как я уже говорила, не способен на какие-то молниеносные реакции, креативные реакции. То есть базовая потребность у него удовлетворена, поэтому он уже идет себе переваривать своего добытого мамонта. Человек, который голодный... Он способен на более активные мыслительные процессы, да он должен еще пойти убить своего мамонта. Поэтому э, с точки зрения эволюции голод наверное имеет очень большое значение. и художник и любой другой вид деятельности, да, он должен иметь э, активный мозг, В стані бойової готовності постоянно маючи можливість для рішення якихось задач, тобто виявляється, що все ж таки у здоров'ям мірі стан голодний він такий більш ресурсний, так? Звісно ж. Психомоційні стани регулюються нашими гормонами. І чи можемо ми сказати, що раціон нашого харчування? правильный или неправильный, он запускает или например, не запускает какие-то механизмы, которые, соответственно, через гормоны на наш психоэмоциональный стан влияют. Чи справа в другом? Состояние легкого голода – это продуктивное состояние. Состояние переедания – это непродуктивное состояние. Хронический переедающий организм, да, он постоянно пребывает вот этой сытой эйфории, да, которая, в принципе, не очень способствует какой-то динамике эмоций в человеке. Поэтому можно сделать отсюда вывод, что как бы передание вредно. Прям несколько человек подряд были с таким запросом. Человек приходит и говорит, вы знаете, доктор, я начал худеть, я смотрел интернет, литературу, но как бы никто не несет за нее ответственность. В связи с этим пациенты приходят, мы вот уже дохуделись, у нас ни сил нет, ни эмоций нет, мы уже ничему в жизни не рады. И, пожалуйста, давайте как-то мы Приведем к какой-то здравой логике вот это наше похудение, потому что жить так очень сложно. Особенно это касается детей и подростков, которые точно так же читают вот эти все статьи. Особенно это у девочки 13-14 лет, это действительно так их приводят мамы. Говорят, вот она начиталась чего-то, достучаться до нее нельзя, мне нужен кто-то незаинтересованный, кто объяснит этому ребенку. Что хорошо, что плохо, что очень плохо, что и категорически нельзя в этом возрасте. Да? Это дети, которые худеют, это и с сыроедением, и с вегетарианством, и ну, совсем на свете. Поэтому очень важно, чтобы человек понимал, что он ест. Вот если мы точно уверены, что мы свои углеводы и жиры съедаем, то тогда мы можем говорить о психоэмоциональном воздействии еды на организм. Только еда, которая встречается в живой природе, натуральная еда, мы можем говорить о том, что она будет вам полезна и будет способствовать вашему жизненному тонусу, да, поддержке вашего психоэмоционального состояния. Во всех продуктах есть, в принципе, по большому количеству, 80% главных важных составляющих элементов, которые нужны человеку. Витамины очень важны, полиненасыщенные жирные кислоты очень важны, белки очень важны. Углеводи дуже важливі для підтримання вашого життєвого тонусу. Якщо ми все ж таки споживаємо у е, якісь розумні пропорції, про що ви казали, білки, углеводи та жири, чи має тут значення мінеральний склад? Тобто ми знаємо, що, наприклад, дефіцит раціоні заліза він призводить до дефіциту гемоглобіну і відповідні захворювання, і відповідний психоемоційний стан викликає такі. Мы же не говорим сейчас да, о каких-то клинических состояниях, которые могут подтверждаться, ну, уже определенно называется какой-то нозологической формой. Да, это какая-то болезнь, то есть анемия. Мы говорим, когда человек в принципе здоров, то есть он в принципе в хорошем состоянии, ну, вот ему бы хотелось, да, допустим, усилить там блеск в глазах, цвет кожи, какие-то там улыбочку добавить на лицо. Поэтому вот с этой точки зрения можно рассматривать э, коррекцию рациона. Но, конечно, если это уже заболевание, то заболевание уже идет к соответствующему специалисту, и соответствующий специалист назначает терапию, исследования. Если мы действительно відчуваємо э, какие-то отхиления от своего нормального стану, такие серьезные, то это все-таки до специалиста. И тут мы можем как-то корректировать, Харчуванням, так свій стан, але при цьому, якщо є якась проблема, то це відповідний спеціаліст, відповідні джерела інформації. Так і можливо, тут втручання має бути не тільки у корекції раціону, а ще ну є такі випадки медикаментозні, такі так, так, і трошки про вітамінний склад харчування. Тобто, ми знаємо, що, наприклад, вітаміни групи Б вони ну, взагалі добре впливають на нервову систему, на стан нервової системи. Що ми можемо сказати про вітаміни? Наприклад. витамин D, якого бракує в наших широтах взимку. Чи можемо ми це коригувати харчуванням? Во-первых, не надо витамины слишком переоценивать. Есть витамины, которые организм способен вырабатывать. Вот, как вы уже сказали, это витамин D. Есть витамины, которые поступают исключительно из внешней среды, то есть с продуктами питания. Витамины есть практически во всех продуктах питания, тоже в зависимости от группы продуктов. Каждый витамин отвечает за свой сектор то есть нет такого витамина, который вот вы выпили, и у вас прям наступило счастье. Каждый из нас прекрасно, а он идет к невропатологу, и у нас группу Б. Там беременные очень часто пьют витамины Е. Витамин А, который все, у кого проблемы со зрением, ему назначают, да, это та же морковка, и это зрение. Но Витамины ⁇ это очень тонкая материя, которая есть витамины, которые выводятся из организма. Вот организм взял себе свою норму витаминов да, и все остальные вывел. А есть витамины, которые накапливаются в организме и имеют свое токсическое действие на организм. Поэтому с, с витаминами надо быть очень аккуратным. Витамины ⁇ это такие вещества, которые просто помогают вашему организму. Единственное, конечно же. Надо обращать внимание на тот же витамин С зимой, да? Но все равно каждый человек может купить себе тот же лимон, мы прекрасно понимаем, что зимой мы подвержены простудным заболеваниям. Имбирь можно себе купить, позволить добавить его. Точно так же квашеная капуста, которую мы все едим, и она не стоит дорого, она содержит очень большое количество витамина С. Можем ли мы сказать, еще при наявности у продукта, который мы знаем, нехай это будет природный продукт, тех микроэлементов, которых мы чекаємо от этого продукта, Но Способом приготування три години ми щось там варимо чи тушкуємо. Що способом приготування ми можемо вбити цей прекрасний хімічний склад корисний для да, нас, Так, абсолютно так. Це факт життя. Є думка, що людство можна поділити на дві частини: любителі чаю чи любителі кави, або ж любителів чорного шоколаду чи, навпаки, молочного. Жарт інколи дійсно схожий на істину. Шоколад до Європи у вигляді напою вперше привіз Фернандо Кортес від Ацтекського імператора Монтесуми. Монтесума вважав напій не тільки смачним і почистим для гостей, а й користувався ним як збудовим засобом. До середини XVII століття він вважався суто чоловічим продуктом. Тоді ж з'явилася винна, медова і молочна версії молочна для дітей та жінок. У тому вигляді, як маємо зараз, у шматочках частування з'явилося в Голландії вже в 19-му. А у широкий продаж шоколад потрапив вперше через 50 років у гамбурзі у вигляді демократичних маленьких шоколадок. Такий шлях від елітного імператорського частування до сучасного приємного перекусу. Який все ж такие корыстный шоколад для хорошего самопочувствия, черный чи молочный. Черный. Как мы уже говорили, что калорийность это важный фактор нашего рациона и черный шоколад самый низкокалорийный. Удовольствие то же самое, сахара гораздо меньше. У каждого из нас есть более стройные друзья, менее стройные друзья, да, и мы понимаем, что это Составляющая жизненного тонуса человека, да, более стройный человек, он все-таки более эмоционально подвижный, он более подвижный, он более жизнерадостный. И фактор эмоций очень важен для сжигания калорий. Это получается порочный круг. Человек более полный, менее эмоциональный, менее подвижный. Поэтому этот замкнутый круг надо... Брать волевое усилие над собой, разрывать. Какие напитки бирж Чай или кава? Тоже такие спиртные питания. Нельзя сказать, да, что на одного человека больше действует чай, на другого человека больше действует кофе. Здесь момент э, предпочтения еще включается. То есть что там, что там. Вещество и механизм действия одинаковые. И тут еще тоже надо понимать, тонизирующие напитки, они скрывают в себе опасность человек тонизируется, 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 получается порочный круг, человек падает и говорит, все, я больше не могу, мне надо корректировать рацион, потому что я умираю. Просто надо смотреть, держать, критику не отключать всегда к себе и анализировать, анализировать все время свое состояние. Если мы споживаем не только продукты, которые нам дала природа, а еще купуємо какие-то уже готовые, запакованные вещи. И мы Можемо зайти у маркет і побачити якусь таку яскраву обкладинку, де написано, що це мега корисний продукт, мега та якісь Неймовірний взагалі і не зрозуміло, як ми вижили, коли його ще не споживали. Це завжди так. Критика у кожного чоловіка Критика – це як противовірусна програма в комп'ютері. Вона завжди должна работать, иначе В вашу жизнь, в ваш организм попадают вредоносные вещи, побутово химия, все что угодно, все что угодно. Существует масса маркетинговых ходов. Конечно, над этим работают люди. Они поднимают продажи, торговым маркам. Все это очевидно и понятно. Но адекватное мышление у человека должно присутствовать. То есть, если мы говорим о том, что на упаковке написано растительное масло без холестерина, то мы должны понимать, что оно и не может быть по условиям задачи с холестерином. Холестерин вырабатывается печенью. У растений нет печени. Поэтому как бы, определенный уровень грамотности населения должен присутствовать. Наверное, это критика и самоанализ, и анализ всего происходящего очень важно. Все ж таки є зворотній бік обкладинки, де ми можемо побачити складники так, цього товару. І якось проаналізувати, чи нам все сьогодні списку потрібно, і чи все це у списку корисно, як воно взагалі працює, якщо маємо якісь уяви. Звісно, складники завжди пишуться. є якісь допустимі норми потреблення, каких-то хімічних веществ. І вони, мабуть, ці допустимі норми да, і на чому-то основуються. Но если у вас есть выбор, мне кажется, выбор очевиден. И давайте еще раз скажем, еще сейчас мы говорим про людей, которая умовно здоровы. Легче заниматься профилактикой, нежели потом лечением. Поэтому э, питание очень важно в плане профилактики и улучшения дальнейшего прогноза жизни человека, качества его жизни. Потому что здоровье, конечно, нужно и в 10, и в 15, и в 20, но в 60, и в 70, оно точно так же нужно, как в 20 и в 30. Поэтому надо это следить. И та поговорка, которая говорит, что мы есть то, что мы едим, ее надо понимать буквально. Она просто буквально должна усваиваться каждым. Я купую ту їжу, що рекламується як їжа для энергии и гарного самопочуття, але почуваюся пригнічено і зовсім не енергійно. В чем причина вони все брышуть Марина 32 роки? Если я правильно помню, у нас по телевизору рекламируются чипсы, э, сухари, э, кетчу, шоколад, орешки, семечки, майонезы различные, очень редко колбаса. Ну, собственно, все, я больше ничего не могу припомнить, да? Э, конечно, это очевидно, что если мы питаемся только быстрыми углеводами, белками мы не питаемся, жирами мы питаемся из майонеза, то слава Богу, что мы еще живы, в принципе, да, то есть это уже победа, я считаю. Но надо срочно пересматривать ситуацию и менять кардинально. Обратиться к продуктам, которые присутствуют в живой природе в неизмененном виде. То есть, если мы говорим о том, что мы кушаем майонез, мы должны понимать, что майонез в неизмененном виде нигде не бегает, не прыгает и не находится. А мы выбираем только те продукты, которые мы понимаем, что какое-то время количество назад он был вот точно такой же, где-то вот он находился в живой природе. Да? Мы заходим в супермаркет, понимаем, вот лежит перед нами яйцо. Оно, пускай месяц, пускай два, но оно вот такое же точно. Яйцо круглое, белое, либо желтое было у курицы в гнезде. Если мы берем майонез, мы понимаем, что майонез нигде не бегает, не прыгает, в гнездах не сидит, на дереве не висит. Выбор очевиден. Мы можем сказать, что это такая как раз гарная схема, еще пояснить дитині. Так почему мы не харчуемся, там, не знаю, с синтетичными сухарями? Сухари мы можем отнести какому-то более-менее быстрому углеводу, но мы должны Понимают, что то количество Е, которое написано на упаковках, детям, ну вообще, наверное, не стоит. Человек вырешив стати вегетарианцем, я не згодна, я готую инакше. Як нам примирити нашу кухню и примиритися в паре? Без підпису. Мне кажется, что самое главное слово – это «примирить». да, Если два взрослых человека как-то хотят все-таки притереться найти общий знаменатель, то они все-таки найдут этот общий знаменатель. Смотря насколько строгое вегетарианство вашего мужа. Да? Если муж ваш ест молочные продукты. На самом деле я не вижу в вегетарианстве ничего особенно плохого, если это не строгое вегетарианство. Да? Если он просто исключает какое-то красное мясо. С возрастом все-таки стоит уходить от жирного, жареного, от переедания, белковых продуктов животного происхождения и обращать все-таки больше внимания на продукты растительного происхождения. Белка растительного происхождения в природе достаточно. И это просто, знаете, вот мне кажется мнение ленивого человека. Вот моя мама крутила котлеты, я их тоже накручу три ведра фарша, быстро нажарю, на неделю все будут сыты. Конечно, да, на неделю все будут сыты, я абсолютно согласна. Вот, но дело в том, что предупреждать заболевания гораздо легче и проще и свое, и мужа. И надо о себе помнить, не только о муже. Я думаю, что стоит прислушаться процентом на 80 к своему супругу проанализировать его рацион, вынести какие-то небольшие коррективы для себя, и здесь нет никакой катастрофической ситуации, я думаю, что будет у вас все хорошо, было бы у вас желание. И, до речи, вегетарианство, сыроедение, там, может, его праноедение, что мы можем сказать его связи с психоэмоциональным Это очень важный момент, потому что зачастую человек, который с трудом социализируется в обществе, он находит себе момент, такие варианты отхода от этого общества и уходит как в вегетарианство может уходить, как в сыроедение, и куда угодно он может уходить. Все, кто в религию, ну, куда хочешь. Вот масса вариаций ухода от социума существует. У меня девочка была, да, с сыроедением, мама ее привела, причем она сама была в сыроедении, и Третировала, скажем так, свою семью, она им показывала какие-то видеоролики, как убивают животных, как эти коровы плачут э, и как это все происходит. Да, я думаю, это плохо, но для детей это вряд ли приемлемый вариант. Для взрослых э, момент сыроедения, ну, в принципе, найти, конечно, можно все что угодно, если искать. Я имею в виду выходы из сложившихся ситуаций. Я помню, я этой девочке нашла даже десерты, которые можно делать из сырых продуктов. И много чего интересного даже для себя открыла в этот момент, когда расписывала рацион этому ребенку. Не могу держаться от еды, когда смотрю телевизор и набираю килограммы. Особенно, як кино «Сумны». Оксана, 24 роки Харьков. Вы смотрите фильм, да? Вы сопереживаете главной героине, вы берете ее эмоции на себя. Вам грустно, тоскливо, вы за счет сладкого пытаетесь компенсировать свой психоэмоциональный фон. Во-первых, я считаю, что героиня – это героиня, да, а вы – это вы. Ваши эмоции – это ваши эмоции, и надо, как бы, да, соответственно, жить своей жизнью, а не жизнью героини. И искать свои эмоции не в телевизоре, не в шоколадке, а в своей жизни. Вот моя такая рекомендация на самом деле. Заедать стресс, это тут все таки память поколений, так, и такой механизм. Можливо, недокормленных еще детей, то есть детства такие установки працюють. Тобто якщо погано, якщо сумно, якщо не люблять, то треба поесть. Еще и наши, и наших родителей, да, и наших бабушек. Я думаю, что вот эти моменты дефицита и голодоморов, мы будем какое-то количество поколений еще переваривать, пока это не уйдет из нашей памяти. Самі по собі, наприклад, вітаміни групи В нас щасливими не зроблять. Але сил для щастя і радості все ж таки додадуть смачного і гарного самопочуття життя ще простіше. Ми дорослі, мудрі та досвідчені люди. Але ж, хоч раз у житті, кожен з нас потрапляє у несподівану та складну ситуацію. Як допомагати собі, якщо трудно? 11 років я приймала наркотики. Это жизненная ситуация, которая просто требует взрослого, грамотного, осторожного и верного решения. Все мы из детства, все мы из своих семей, поэтому дети вырастают с нашими какими-то чертами, зернами, с тем, что мы закладываем. Я думаю, що мир, ми живемо, це гармонія. Людині властиво прагнути щастя, кохання та насолоди. Ніби все зрозуміло, але чому ж ми не всі і не завжди щасливі, кохані та задоволені? Чого ми більше прагнемо щастя? прагнул накатанной дачи. Очень важно внимательно прислушиваться к себе, заботиться о своем состоянии. Девочка, с которой я живу, она была моим другом. Мы стали вместе жить, мы не просто не друзья, мы не здороваемся. 90-60-90. И мы все пытаемся соответствовать, сидим на изнуряющих диетах, ходим на фитнес, чтобы соответствовать какому-то образу. Но при этом мы теряем себя. Залишайтеся з проблемою віч на віч. Запитайте у нас. Бо кожна людина народжена бути щасливою. Аддихає. Сучасна людина надзвичайно швидко витрачає свій внутрішній ресурс на активність емоцій, на осмислення інформації, на будь-яку взаємодію зі світом. Ресурс звичайно не безкінечний. Тому ми маємо відпочивати якнайменше для того, щоб його поповнити. Чи є єдиний рецепт якісного відпочинку? Встановлення роботоспособності одне, а інше – якби момент. момент ли я? Ми не підтримуємо жодної конкретної психологічної школи. Ми не підтримуємо релігійних течій. Наші експерти досвідчені практичні психологи самих різних напрямків. Ірина Шевченко. Життя ще простіше.